Merhaba JT Squad. Dönük. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Evet. Bugün Türkiye vs. Czech Republic. Turkey vs. Czech Republic ya. Ona tepki veriyoruz. Evet. 3-2'ye bittik. Ve evet, çok iyi bir maçtı diyorlar. O yüzden biz de bakalım dedik. Yani evet, ama lütfen arkadaşlar abone ol, bizim kanalımıza katılabilirsiniz. Yani katıl düğmesine basabilirsiniz. Aşağıda yorum yazabilirsiniz. Biz Instagram'da da takip edebilirsiniz. Ve videoyu da paylaşabilirsiniz. Ve videoya Hamit Altın Top. Toga. Nobody. I don't know anyone in. I know Sabri Sarıyolu. On the Turkish team. It's been a long time, man. Don't you know Sabri? Sabri Sarıyolu. Yeah. Sabri. This guy's huge, dude. Damn, well, this. Both of them, like the both teams, they look huge. Yeah. Ama is that a foul? Yeah, like when someone tries on you, something like that. It was like he hit him. The elbow in his back. 33 метра до ворот, навесная подача, ударное движение. Oh, that was a smart play. Wait, sorry guys, is it the camera angle or they are that big? you notice that too, right? Come on. But Soyuncu is actually big. So. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mehmet Aurel. Is that a black player? Wow. The person with the cross. Mehmet Aurel. Нет, точно. Well, I didn't know Turkish people had, like, you know, like Africans in their national team. I don't think he's black though. I think that's just the skin color. Black. You sure? Yeah. But it looks really black. Look, what of this guy? This one looks like this guy. Not this guy. But this particular, it looks like Henri. Skin color of Henri. Yeah. Mehmet Aurelio и навес по диагонали. Не добрался до мяча. Партнеру, а направо или удар по воротам? Удар сильный рядом со штангой. Справа подкупающий. Колер ведет борьбу за мяч, выигрывает и удар по воротам. Прилег слегка Демирель. Wait, what was this match actually? Was it like Euros? Euros, yeah. Четвертьфинал. Удар по воротам издали. Немножко не подготовлен. Damn, that's вот этот right. Случай сразу навес, но like, слишком сильно. Ямковский пункт. Съемка посылает мяч. Съемка приближается к углу штрафной площади, бьет по воротам в дальний угол и в полуметре. Did the coach like tell them to like always outside box shot? This is the guy you're talking about. Mm-hmm. Yeah, it's black. Над верхним углом мяч приближается и тут же легко навешивает штрафную и убить себя в обороне. Попытка перевести мяч на правый фланг, я вам отвечаю, была усилие ударает головой Колер и навесная подача. Ригару тот. Головой Колер и навесная подача. Раб удивляет Григору, тот навешивает удар поворота. We have to appreciate both the keeper and the person that even already the moment. The keeper, the keeper tried. And Balaga. It's true. And it's a Balaga. This is definitely going to be a This header was mad. Yeah, that was mad. It looks like this guy reminds me of Zidane. He touched his hand with the ball, but he didn't have any place to hit. Брюхнер. Пожимает руку Колина. That's huge. It's like a giant. Страна примут. Итак, штрафной удар по воротам. Колину. Страна примут. Итак, штрафной удар по воротам. Рикошет угловой с правой стороны. Нихат навешивает стремительный удар головой. Вот бил как раз Сервен.
Мемет. Атака Чехов. Продолжается удар по воротам. Правильно сделал. Бен. И свисток судьи Хамид Малфинсов и повторил главный тренер команды. Вот смотрите, мячи всегда летят стремительно, выходит из ворот Чек. Чек, легенд. И вот это кончик. Больше по обороне. А в середине играет Сьон, ну и Клашу с Колером довольно активно надо. Вот так обыграл соперника. Пас назад заменил Мехмета Топ. Навешивает Алтын Топ и силами атакуют турецкие футболисты. Навес, рикошет, прыгает опять. Очень уверенно. Мяч в игре и у Колера. Ну-ка, Колер разбросает и свои телеса и забей. Но не исполнил. Опять атака чешской команды. Удар поворота. Как? Пока приходили в себя футболисты Турции после того момента, который не исполнил Колер. Судья показывает желтую бойку. Удар поворотом, рикошет прямо в руки. 17-й номер. Колер. Борьба за мяч, штрафную удар, свисток. Вот толпа с партнеру дали Сьонка вдоль ворот, удар по воротам. Еще удар. Ай, какой момент. Разыгрались чехи. Замечательно. Дать это пенальти. Дать это пенальти. Ну и отдал ему мяч, якобы. Получилось вот что из этого эпизода. Сгай засу, агрессивный. Пас Алтын Топ, штрафную, опасный момент, прострел, удар поворотом. 2-1. Как вам мои рассуждения, дорогие мои? 2-1 в пользу чехов. Да, с мячом пасует Казему, тот навешивает, переходит. Помните этого парня, он играл у нас. Уникат назад Казему с правой стороны. Алтын Топ партнера мяч от Орды. Навес штрафную. Фантастика! Блистательно игравший на выходах. Это чех! Wait, was the same guy that scored? Yeah. No, maybe it was the match Kepa watched that made him. Эх, пижоны. И жизнь пижоны. Удар вперед. Направление Колера. Демирел прыгает. Мяч катится. Нет, не впускает. Красная карточка. А это означает что? Пенальти? Мы видим сюда. А это означает жизнь пижоны. Удар вперед, направление Колера, Демирел прыгает, мяч катится, нет, не впускает. Красная карточка, а это означает что, пенальти? Красная карточка вратарю, вратаря удаляют поле. Фантастический матч, фантастический. И вот свисток арбитра, матч окончен. Вау. Shout out to Nick's Black. Yep. Wow. Intense. That's. Do we have a classic? Minutes. Oh yes, we have Nigeria Brazil. Mm-hmm. Yeah, Nigeria Brazil. That was when they made the song. Kanu. That was Kanu's time. How many of you know Kanu? Ronaldo start to the cry. They made all you know like. The new ones that played for Turkish League, maybe a mini K. Yeah, but they know Okocha. Make Okocha. Yeah. He played in Fenerbahce. So,
So yeah, guys, that is it. Yep. Turkey 3-2. Czech Republic. Yep. Evet. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar ve işte bu. İşte bu. Lütfen işte bu. Abone ol, evet. Like at. Evet. Aşağıda bir yorum yapabilirsiniz. Evet. Katı düğmesi var, onu paylaş. Onu basabilirsiniz. Evet. İşte ve videoyu da paylaşabilirsiniz. Instagram bizi de takip edebilirsiniz. Ve bir dahaki sefere görene kadar. Barış.